Ну что, ребята, ничего нового, все как обычно. 12 тысяч проехал, и третий комплект Pirelli Rally Street стерся. Ну все, здесь уже нету шашек. Можно было, в принципе, еще поездить, но не люблю я. Когда уже едешь, как-то немножко так не все прикольно. По дороге-то еще можно ездить, а вот в бездорожье уже никак. Так что пора менять. Ну вот задний еще ничего. Протянуло бы еще пару тысяч, наверное. Ну ладно, уже сменю. Не буду заниматься возвращением. Утро раннее и утро доброе, как говорится. Выехали мы на 4 байках. Вот без портачей никогда не обходится. Ну блин, я хоть теперь могу гнать под 180, потому что поменял резину, новая. Она дорогу держит, ничего не прыгает у меня. Это вот Pirelli Rally Street, она когда сдыхает уже на 10 тысяч, на 12 тысяч, ты уже за 160, когда заходишь, она начинает прыгать у тебя на дороге, ты весь трясешься, как банный лист вообще. Неприятно ехать, конечно, такое состояние. Такое ощущение, будто сейчас с байком случилось. Хотя на самом деле байком все нормально, просто резина уже, шашки эти неровные, они становятся стертыми, и получается такая вот фигня. Офигеть, 36 градусов, ну сейчас 29 еще, нормально, нормально, но будет жарко. Да, вот такие пробки, блин, сегодня, конечно, жестко. Но мотоциклистов тоже много, все едут, видимо, тусить. Ребят, что говорить, Pirelli Rally Street новый комплект, конечно, блин, надо менять уже где-то на 10 тысячах на самом деле, потому что сейчас я еду, я разгоняюсь до 200, я закладываю как родной, ну просто это непередаваемое ощущение. Эта резина реально едет 10 тысяч, ребят, только. 12 это уже все, конечно, это все уже, конечно, можно ехать, да, но это уже не то ощущение езды совсем. Да, такие вот классные. Это называется Rural Road по-английски. То есть, как бы, блин, я даже не знаю, если честно, как это переводится, Rural. Но это такие вот второстепенные дороги, но они как бы красивые. Хотя точный перевод, черт знает. Ребята, кто знает точный перевод Rural Road, у меня же словаря под рукой нет, напишите в комментариях. Вот. Ну, прикольно, вот так вот едешь, кайфуешь. Вообще, конечно, в чем вот этот кайф Африки, что можно вот ездить стоя вот так вот, стоять, кайфовать. А самое классное, что ты понимаешь, что в любой момент, если ты захочешь, ты можешь смотреть на какую-то тропку, какую-то сторону и посмотреть, что там такое. И это всегда кайф, кайф приключения. В отличие от спортбайка, когда ты ограничен вот этой дорогой и все. Но проблема спортбайка, что он для меня, да, что он постоянно заставляет тебя накрутить ручку, накрутить ручку, накрутить ручку. И это немножко как бы диктовка вот этого спортбайка такая. Давай, крути, выворачивай, гони, давай, клади. Не в ту сторону меня это несет, не мое это. Это уже не исследование, а просто гонка. А я все-таки адвентур, парень. Ну что, 72 тысячи километров. Проверка клапанов и всего-всего. А здесь еще одна афричка стоит. Вот у нас тут Денис на РР, я так понимаю, да? Это что? Это хондовский этот боевой тысячный спортбайк. Ну и Рома на Дукати мультистраде. Вечный Рома Бантаик. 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 Фиг знает, как переводится. Ну, та вообще-то глаза. Ну так, та, я не знаю, как не пишется. Ик это еще. Фиг знает.
Деревня, бан это деревня. Деревня, глаз еще. Деревня еще глаз. Короче, прикол какой-то такой веселый, да. Что такое? Воу! Вау, ничего себе! Денис! Воу! Чувак, надо отрабатывать повороты. Панксида. Это место очень известно своими бабочками. Здесь огромное количество бабочек. Бабочки и 4 байка. Я здесь был, бабочки вокруг тебя прям летают. Ну, сомнительное удовольствие, если честно. Но прикольно, бабочки, покататься. Ребята хотели прохватить, а я-то вообще к дочери еду. Помню, я был когда здесь давно, когда только купил Африку. Это были мои первые оффроды вообще. Я ссал всего на свете вообще. Всех дорог, тропинок. Они были для меня такие интересные, но при этом так страшно мне на них было прыгать. Потормозил, а потом и пошел. И еще. Короче, начнется гравийка в какой-то момент. И будет вообще весело. Нормально тебе будет-то? Нормально тебе будет? Ну, главное, чтобы не пробил ничего, да. Аккуратно. Вот такие тут дорожки, бабочки. Пацаны, конечно, подотстали. Я вообще не знаю, как он на спортбайке тут пойдет. Я просто боюсь разгоняться, может что случится с ними там. Надо, наверное, подождать. Ребята, видите? Это дерьмо. Это не камни, это дерьмо слона. Вот так вот выглядит дерьмо слона. Главное в него не впилиться, если он тут будет. Дело такое стрёмное. Слоны опасные, дикие. Лучше от него сразу свалить, потому что непонятно, что ему может в голову вообще сбрести. Вот интересно, когда вступаешь в говно в городе, в человеческое, говорится к деньгам. А когда я въехал в слоновье говно, это к чему? К большим деньгам, что ли? Блин, в этом плане, конечно, так гнать с ящиком сзади не очень прикольно. Ящик для этого дела плохая штука, для эндуро. Ну вот, видимо, и все. Туда дальше уже можно ехать, но уже такой эндуро вариант больше. Да, прикольно. Местечко вроде красивое. Ну что, Панксида, знаменитый вьюпоинт. 25 километров по гравийке. Да, бабочки, короче, гасятся. Нашли время ехать, да? Бабочек гасит ветер.
чувак на Африке красава. У меня там дрон в ящике, убивать его не хочется, да и ящик как бы тоже убивается. Все-таки когда вот по таким дорогам летаешь быстро по этим, можно убить дрон. Кстати, ребята, такая информация тем, кто путешествует на мотоциклах, важная тоже. DJI Mavic 1 Pro, да, уже третий дрон на моих глазах накрывается подвес на мотоциклах от долгой дороги по бездорожью. То есть, когда трясет, дрон лежит в ящике, и в итоге подвес у Mavic 1 Pro накрывается. Я уже видел это 3 раза. 3 моих друга, с которыми я путешествовал, у которых были дроны. Mavic Pro 1 от долгой бездороги на мотиках накрывается подвес. Поэтому, ребята, будьте аккуратны, у кого первый Mavic. Дрон не дешевый тоже. Mavic Pro 2 мой, да, Zoom. Проблем с этим нету. Там подвес намного лучше. Вроде все работает, все окей. Ну, вот такую информацию могу вам рассказать. Ой, thank you for the towel. Give me. А вот я приехал, здесь такая деревня, здесь прям курицы ходят. Вот так вот тайцы едят мед. Просто сотой прям высасывают из них мед и едят. Причем срубают это с деревьев. Nice. Chop May, you like it? Nice. Right here is the Swiss blanket. Да, и они прямо едят. Между прочим, там есть личинки, типа ну, этих пчел. Они едят прям с личинками. Но я, конечно, так есть не могу, но им нравится. Прикольно. Okay, let's do this. Whoa, that's so cool. I'm walking, checking. Nice step. I need to go tell my grandpa. Where she's born up? You mean on second floor? I need to tell my grandpa. Every time chicken have baby, my grandpa don't know. I need to tell him. Okay, I see. Sounds funny. Вот такие птички зажаренные. Маленькие такие птичушки. Птичульки. Кстати, вкусно пипец. Вот она зажаренная, прям птичулечка такая. В этом есть свой прикол.